поем «Христос воскрес», и все дружно отвечаем: «Он воистину воскрес!» Четверга проходит годы под лазурью небес, и поют везде народы: «Он воистину воскрес!» Всюду радость и объятия, брат, сестра, Христос воскрес! От разрушений нет проклятия, Он воистину воскрес! Друзья, хотим вас с праздником поздравить, да не устанем громко Бога славить, пусть вознесется эхо до небес. Христос воскрес, воистину воскрес, пусть в нашем сердце Иисус живет. С Ним хорошо, Он радость нам дает, держаться будем даже от греха, чтоб нам попасть в небо на небеса. Из страны далекой ласточки летят, весело шепчут людям, говорят: «Люди, пробудитесь, вам весна идет, а с весной Пасха радость вам несет. Радость, что есть Бога, наш Спаситель стал, детям Он взрослым избавление дал. Он воскрес из мертвых, вся земля поет, и опять на землю скоро Он придет. Воспевайте, люди, на Христос воскрес, есть спасение людям и надежда есть». Земля и солнце, поля и лес, все славит Бога, Христос воскрес. В луке синих злых небес все та же радость, Христос воскрес. Активны звуки святых словес, которых слышно, Христос воскрес. Не напрасно мы сегодня здесь. Нас хранила благодать Господня, книжечная нас воскрес, не умолкнут радостные песни. Мы пьем их злу наперекор. Мир духовный нам и интересен, сердце больше Бога нам пришло. Что Иисус воскрес, как хорошо, что Он теперь живой. Я твердо знаю, Он любит всех, я люблю Спасителя душой. Сегодня солнце встало рано, сегодня вся земля поет и возвещает все сам, все отдыхает от забот. Ведь вся природа понимает, какой сегодня день пришел. Восстал из гроба наш Спаситель, к Отцу на небеса взошел. Рано утром на рассвете, в час, когда сошла заря, празднуют в нашей церкви воскресенье царя. И я к вам присоединяюсь, и стишок свой расскажу. Я уж очень постараюсь, что поваялась ему. Ты мой любящий отец, ты воскрес, да, ты воскрес. Пусть несется весь благая с нашей церкви до небес. Утром на рассвете Иисус воскрес. Прославляйте, дети, Господа небес. Нежно ставь ровницы, сорвана печать, ищите перчатицы, как же нам молчать. Победите смерти, радость нам принес. Славьте Бога, дети, жив Иисус Христос. Сегодня лишнее и ярче сияние лазурных небес. И разве быть может иначе, ведь ныне Христос наш воскрес. Поэтому с мыси небесной стекают отрадные лучи, поэтому сладкая песня сегодня отраднее звучит. И славу Твое воскресенье, великий, всесущий Христос, ты всем нам надежду спасения и радость прощения принес.